Веселая парочка наша. Давно не виделась, давно не слышалась. Давно тебя, лорд, никто не гонял. Мама волк и лорд. Ну весело же, правда? Хорошо собакам. Они друг друга очень любят. Игры. Все вот это вот веселое времяпрепровождение. Такие оба симпатичные. Смотрите, какой. Забирали его, он был совсем не такой. Совсем не такой. Худющий, из ушей текло. Ну, что там вспоминать. Маму волк я даже и не знаю, когда забирали. Это еще до того, как я начал ездить в приют. Случилось. Он долго тут уже живет. Такая вот смешная лайка. Мне, правда, писали в комментариях как-то, что это волчак. На волчака она маловато. Пол волчака. Такая вот компания.